первый вопрос. Слегка, конечно же, смешной, но тем не менее действительно актуальный. Выгодно ли покупать автомобиль в кредит? Если у вас есть вся сумма сразу и деньги, так сказать, лежат без дела, то, конечно же, нет, потому что вы в любом случае переплатите. Но если всей суммы нет, автомобиль действительно очень нужен, если у вас есть стабильный доход, перспектива и, что самое важное, оптимизм, то кредит может оказаться даже выгодней, чем откладывание денег под матрас на потом, потому что, как вы знаете, инфляция ест, но не спит. Ну или если у вас есть свой бизнес, в котором ваши деньги работают и приносят больший доход, чем просит банк, то, конечно же, выгоднее свои деньги продолжать оборачивать, а на машину одолжить у банка. Еще одна ситуация. Допустим, вся сумма есть, но деньги, так сказать, Последние и в ближайшее время у вас могут появиться дополнительные расходы. В этой ситуации нужно понимать, что взять кредит на автомобиль под залог этого самого автомобиля всегда дешевле и проще, чем, к примеру, на ремонт квартиры или на свадьбу. Поэтому лучше в таком случае взять машину в рассрочку, а наличку оставить на всякий случай. Что же нужно знать, если вы все-таки решили, что кредит вам нужен? Первое. Процентная ставка Которую все пишут в рекламе, и которая очень часто выглядит как 0%, на самом деле не исключает кучи дополнительных расходов, которые зачастую могут превышать саму процентную ставку. Уверен, что о разовой комиссии за оформление кредита и об обязательном страховании жизни заемщика все уже слышали. Но это еще не все. Например, оформляя кредит, вы можете очень сильно переплатить на КАСКО. Ведь некоторые банки обязывают вас страховаться по суперзавышенным тарифам. И та самая переплата иногда может быть больше, чем все остальные расходы. К тому же некоторые банки еще и обяжут вас страховаться в той же страховой по тем же тарифам, каждый год, пока вы не выплатите кредит. Но самое неприятное может вас ожидать в договоре. Где-нибудь на последней страничке мелким шрифтом может быть указано право банка поднимать процентную ставку и вообще менять условия в одностороннем порядке. К чему это я? К тому, что придя в салон за автомобилем вашей мечты, например, такой вот висящей мотней, на шторке багажника, вы, скорее всего, встретитесь с разными предложениями сразу от нескольких банков. И вот тогда нужно понимать, что выбор банка с самой низкой, а может быть даже нулевой ставкой, не обязательно окажется правильным выбором. Да, вам таки придется провести не один час с калькулятором и за перечитыванием договоров. А еще придется поинтересоваться имиджем банков на рынке, потому что зачастую выбрать серьезный банк может быть даже не с самыми выгодными условиями в перспективе окажется интереснее, чем согласиться на топ-предложение от сомнительной компании. Да, казалось бы, это очевидные и простые вещи, но, почитав ваши вопросы по поводу кредитов в комментариях, я понял, что повторить это еще раз будет совсем не лишним. Окей, Двигаемся дальше. Еще важно понимать, что условия кредитования не всегда зависят только от банка. Отсюда вывод, что даже если, к примеру, ваш кум, известный математик, изучил все условия всех банков, покупая Volkswagen и выбрал банк А, то это не означает, что этот же банк будет лучшим выбором при покупке, к примеру, Nissan. То есть вам все-таки придется потратить время и принять решение самому. Ну а в случае с вот этим вот Prado мы уже сделали это за вас. Серьезно, мы изучили все программы банков в автосалонах Toyota и считаем оптимальной программу от французского банка Креди Agricole с учетом перечисленных выше аргументов. Первое, это на 100% иностранный банк с мировым именем, имиджем и беспрецедентной историей, в том числе на нашем рынке. Второе, процентная ставка фиксирована и в договоре отсутствуют пункты о возможности ее увеличения со стороны банка. Третье. Вменяемая цена КАСКО как за первый год, так и за последующие, без обязательств оставаться в той же страховой. Что интересно, конкретно на Прада и 200 у этого банка особая программа. Очевидно, аудитория сильно отличается от других моделей Toyota. И сейчас самое интересное. Именно под Ленд Крузеры программа рассчитана на тех людей, кому сложно подтвердить свои доходы. Это правда жизни, друзья. Так вот, Программа с так называемой дифференцированной ставкой. В чем она заключается? Стартовый платеж от 30 до 60 процентов от стоимости автомобиля. Дополнительные затраты от суммы кредита включают 2% разовой комиссии банка и 2% на страхование жизни. Ну а от цены автомобиля каска в среднем 5,5% и налог в пенсионный фонд еще 5 процентов. Итак, первый год действует так называемая льготная ставка, но я бы ее вообще назвал условная, потому что фактически она делает из этого кредита рассрочку. Одна сотая процента. Но если вы не успели выплатить кредит за один год, за 12 месяцев, то на остаток суммы дальше будет начисляться уже проценты поставки 13.99 годовых. Итак, считаем, чтобы взять в кредит базовый правда за 42 тысячи долларов, минимум на руках нужно иметь 18,5 тысяч долларов, это включая и каско и все разовые платежи. Ну а потом год платить по две с половиной приблизительно тысячи долларов. И в итоге переплата за все время составит полторы тысячи долларов конечно же все это считается в гривне а я использую доллары просто для удобства если же брать кредит на максимальный срок 5 лет то Стартовая сумма абсолютно та же, 18,5 тысяч долларов. Первый год вы будете платить по 500 долларов в месяц, начиная со второго 750. И потом платеж будет уменьшаться, уменьшаться, уменьшаться к концу выплаты кредита. И в итоге за все это время вы переплатите суммарно приблизительно 8 тысяч долларов. Ну, как-то так, чтобы понимать. Ну, а все подробности и сам калькулятор расчета на сайте банка по ссылке в описании. И теперь... Как я обещал, информация по поводу инфокар бонуса. До конца января 2021 года при покупке Прада у официальных дилеров в Украине и оформлении кредита в Креди Агриколь Банке комиссия за оформление кредита будет снижена в два раза. С 2% до 1%. К тому же наш постоянный партнер, топовая украинская страховая компания ARX, предоставляет скидку 7% на стоимость каска при вот этой вот кредитной сделке. Но только первым 10 клиентам. Таким образом можно сэкономить до 700 долларов при покупке топового Прада. Как получить эти скидки вы можете узнать по телефону, вот этому вот позвонив в инфокар. Ну и еще напомню, что мы уже давно создали отдельный телеграм-канал, и там сообщаем о новых акциях Infocar Бонус. Очень советую подписаться, если вы собираетесь вскоре покупать новый автомобиль. Прада в этом списке не первый и не последний.